видел, как моя собака обижается на меня. Виля, ты обиделся на меня? Нет, ты не так себя вел до этого. Обиделся? Ты хочешь гулять на улицу? Ты обиделся, да? Ты чё так свои глаза закрываешь? Плакать хочешь, Виля? Обиделся на маму? Обиделся. Не обижайся, пожалуйста. Ну что же, я же тебя погуляла с тобой сегодня. Плохо? Все. Покормила тебя. Плохо. А что же делать? Ну, не обижайся. Ну ты что? Я же люблю тебя. Илюш, мама любит тебя. Алло. Всё. Обидка. А за что ты обижаешься? Что я сделала не так? М? Вилюш, мама 6 утра на ногах. С тобой гуляет. Пойдем гулять еще раз? Пойдем гулять на улицу? Пойдем? Нет? Или пойдем? А что делать? Как быть? Как исправить положение свое мне? М?